Какие девочки для тебя? Заботливые. Вы очень добрые. Заботливые. Красивые. Очень. Все? Очень, очень и очень красиво. Дорогие девушки, ваша улыбка для нас каждый день. Сейчас зачем? Давай что-то быстрое такое. Дорогие девушки, ваша улыбка нас радует каждый день. Улыбайтесь чаще. Давай. Умные. Вы самые-самые вдохновляющие. Особенные. Нет, скажи, вы самые особенные. А, вы самые особенные. Самые-самые. Самые крутые, скажи. Скажи самые-самые. Самые крутые. Говори. Вы самое лучшее. А еще? Бэм-бэм. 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 Девчонки, если с вами что-то случится, знайте, что настоящие мужики всегда вас защитят. Ну как? Попытаемся постоять. Люблю вас, девчонки. Hello, girls. How you doing? You girls were awesome in these holidays. You were so awesome, beautiful, cute, I don't know, talented. Like, you know, I remember when you were acting your dramas with the dance and dancing on Chop My Money. You know, it's so wonderful. And wow, you girls were awesome today. You were awesome throughout the campaign. And keep it up, keep it up, keep on Keep on being the beautiful girls you are. Keep on being nice. Like, make the guys jealous because you girls are so expensive. They can't eat your money because you are so wonderful. So if the guys come, okay, you... Oh, damn it. I got distracted. Hello, and thank you so much, you girls. You guys are so pretty. You're so beautiful. And make the guys jealous. They can't chop your money. We're gonna chop their money, okay? So take care. Keep on being beautiful. Love your family. Love your friends. Be cool. I'm looking forward to see you guys next time in the next camp. And for those who have my contact, hopefully one of these days in Kyiv, we will meet and we'll have the same fun, okay? Peace. I love you all. Я только что мимо вас пробежал. Ну, вот, я один. Так. Просто нас забыли записать, и мы украли камеру с Джоном. И теперь я просто хочу сказать, девчонки, вы классные. Мы вас очень любим, реально. Вы божьи дети. Вы очень красивые все. Честно скажу, очень классно проводить время с вами. И я верю, что вы все очень любимые. Я на самом деле волнуюсь, это редко для меня. Но хочу сказать, что спасибо, что вы есть, что вы делаете нашу жизнь более красочной. На самом деле, без вас мы бы не могли. Серьезно. Спасибо вам большое. И я просто желаю вам всего самого лучшего. Счастья, здоровья, любви. Желаю, чтобы вы были успешны в своей жизни. И чтобы вы нашли то, что искали. И я повторю, очень сильно люблю вас. Очень большая привилегия была проводить это время с вами. И до новых встреч. Пока.